Вопрос такой финансовый. То есть все у нас тут все знают, что э, в 2013 и в этом году, ну в этом году более-менее после революции начали работать, никто из юрлиц, у которого более-менее нормальный есть как бы, объект, не мог вести свою эксплуатацию без денег. Всех посылали на 11, на 5, на 2, на 4, они переезжали да. каждый месяца. месяц. Сейчас команда есть такая, собирать деньги с юрлиц, у кого дом выше 500 метров, выше и физлица, и всех. Ну, то есть, все писали, почему после третьего We отказа, знаем, вы когда знаете, приходит человек, знаете, получает три отказа, смотрите, он получает три отказа и приходит потом к нему проверка на объект, и ему впрямую говорят, вы знаете, вот ваш отказ, Видите, сходите на 11 и решите вы вопрос. Ну, давайте то есть, да, озвучим, да, давайте конкретные факты и по конкретному объекту. Хорошо, Хорошо то, то есть мы, тут Пойдите, я уверен, половина из этих людей заходила на 11 этаж. Хорошо. Нет, вопрос в том, что сейчас такая же процедура будет или уберут эти все, решал с этих этажей? Они к нам не относятся. Нет, ну, у них они своя от... печать. Они... Да, они к нам не они относятся. Они сами регистрируют себе, может, и мы себе Вы же с инспекцией Украины, правильно? Да. Просто такая практика была с 2012, там, со среды до 2014. В этом году чуть-чуть она послабилась, то есть... В основном людям писали не отказы отказа, и потом как бы большинство, это юрлиц касается, которые строят большие объекты, там, ну небольшие, даже вот 500 метров и выше, всех посылали решать вопросы на 11, 5, 6 этажи, чтобы все платили как бы это деньги. В этом году вот сейчас и стоит вопрос, то есть сейчас... Инспекция начала работать или ее как-то проверяют правильно, либо же все-таки будет, что все юрлица, которые занимаются более-менее нормальным строительством, которые... У вас конкретный вопрос. То да, будут ли... Конкретный вопрос. будут ли брать деньги? И вот вопрос конкретный. У нас э, регистрация декларации... Э, э, на безоплатной основе. На ну, конечно, но 4 года, бра... как брали деньги, сколько берут? Деньги берут исключительно за сертификат на объекты 4-5 графики. Ну, деньги? Я вам я про за то, ну что вы просто скажите, вы этого не вопрос. знаете, или а будет ли такое продолжаться? Вы скажете, я так, такого не я, знаю. То есть, такие... я, я не знаю этой практики. А, то есть, не знаете этой я практики, знаю этой практики что получить официальную декларацию нормально, хотя бы с третьего или со второго раза, если ты не физлицо, и ты шестого раза полгода не проходил, не пробил, не пробил тут ноги, ты без денег тут ничего не получишь. Вы об этом ничего не знаете. Нет, я не знаю. А как можно сделать какую-то про подать, чтобы проверить? Это в прокуратуру обращаться или куда-то, наверное, да, чтобы провели эту ну, проверку. Ну, действительно, я не могу вам запретить, да, делать. Не, ну вы действие, может, которая, знаете как-то. По любому приказ идет -то как бы сверху. То есть... Я же вам говорю, что я не знаю. Об этом практике. не знаете и будет ли она продолжаться, вы тоже не знаете, ну то есть. Если я не знаю. Ну да, практике, ну я, я понял. Ну, значит, я будет продолжаться. Что я могу сказать? ребят. Все тут. Ни хера себе, я не кушаю, ребят.